Привет, это самооценка 2, общение без разговоров, день 23. Можешь, кстати, сейчас положить просто руки на грудь и подержать их там, и посмотри на картинку. Итак, как ты уже понимаешь, к чему мы все движемся, это к тому, чтобы вот наше сердце, и в нем есть как бы такие деревья. И вот эта всесоединенность нас друг с дружкой не проявляется только из-за негативных эмоций, которые мы можем простучать. Это просто замечательно. Замечательное вообще открытие, и оно по-настоящему расслабляет сердце. То есть, грубо говоря, вот у нас эти деревья, и возле каждого дерева можно приложить такую линеечку, насколько там почва хорошая или наоборот плохая. И чем хуже почва эмоциональная, тем, соответственно, сложнее проявиться этому человеку в нашей жизни, проявиться всесоединенности нас. И после того, как проявляется всесоединенность, дальше уже от вот этого эмоционального уровня, который ощущается, и вот это эмоциональное изменение, неважно, что мы делаем. Мы простукиваем по точкам, следуя вот этому классическому EFT, когда мы простукиваем негативные эмоции. Мы делаем это с помощью Positive EFT. Мы просим невидимого внутреннего целителя. Это то, о чем Гарри Крейг, создатель EFT, сейчас говорит в последней своей версии EFT. В любом случае мы работаем с эмоциональными, с негативными эмоциями, вернее, даже не с негативными, а в принципе, да, вот с этим уровнем. И дальше уже происходит, когда меняется сдвиг на эмоциональном, на энергетическом уровне, это все проявляется через некое поведение, то есть ты находишь решения, ты видишь другие решения, создаешь другие решения. Потом исполняются желания, которые не могли исполниться, и дальше это все вот оно материализовано, материализовалось. Сегодня мы продолжаем работать с тем, что где-то наша эмоциональная почва по отношению к какому-то человеку или по отношению к себе немножечко скомканная, может быть, слишком жесткая, слишком негативная, слишком отравленная, что-то такое, из-за каких-то событий, из-за того, что кто-то сделал что-то, или кто-то что-то сказал, или кто-то повесил на меня ярлык, либо я повесил на него ярлык. Короче говоря, эмоционально что-то как-то не очень. И представь этого человека, либо просто ощути какую-то эмоцию, которая у тебя возникает перед каким-то человеком. Вот у нас. У меня возникает рядом с человеком, я впадаю в транс. Либо я навешиваю на него какую-то эмоцию, толкаю его в какой-то транс. Есть ли у тебя еще в сердце такие негативные какие-то штуки, связанные с кем-то, с кем всесоединенность в итоге ломается, рвется, исчезает, не проявляется? Собственно, об этом же весь наш марафон. Мы остаемся сфокусированы на идее этого марафона, и это отношения с людьми, улучшение отношений с людьми. Что это был за ярлык, что это было за фраза, что это было за событие, из-за которого ты впал в транс? Или из-за которого ты испытываешь к кому-то негативные эмоции? И простукивай по ребру ладони. Хотя я испытываю какие-то негативные эмоции к кому-то. Из-за того, что мне сказали или сделали, или что-то случилось, я все равно глубоко и полностью люблю и принимаю себя. Хотя я испытываю какие-то негативные эмоции к себе или к кому-то. Из-за того, что кто-то сделал или сказал, или повесил на меня или на себя ярлык, или я на него повесил ярлык, я все равно глубоко и полностью люблю и принимаю себя и его. Хотя я испытываю какие-то негативные эмоции или страх в сердце своем. И продолжаю это носить, не исцеляя,
не расслабляя свое сердце, не позволяя нашей всесоединенности проявляться, не позволяя нашему общению происходить легко. Вот они, все эти негативные эмоции, которые я продолжаю нести в сердце своем. И сейчас я спрашиваю себя, что это был за триггер? Что это за слова? Что это были за поступки? Что это были за действия? Что это было? Что это за плоды от какого-то другого человека, из-за которых теперь я испытываю негативные эмоции? И как бы я себя чувствовал, если бы знал, что эти триггеры к лучшему? Как бы я себя чувствовал, если бы я знал, что эти слова и поступки к лучшему? Весь этот страх, который мешает мне чувствовать себя, как если бы я себя чувствовал, зная, что это к лучшему. Может, часть меня сопротивляется, знать, что все это к лучшему. И я сопротивляюсь исцелению. Чувствовать себя замечательно. Чувствовать себя замечательно по отношению к себе, испытывая благодарность и радость. И чувствовать себя замечательно по отношению к этому человеку. И хотя я испытываю еще какие-то негативные эмоции, из-за того, что кто-то что-то сказал или сделал, не позволяя нашей всесоединенности проявляться, я все равно глубоко и полностью люблю и прощаю и принимаю себя и всех, кто с этим связан. Одной рукой по сердцу, другой по началу брови. Все эти негативные эмоции в моем сердце. Открой глаза, все эти страхи в моем сердце. По глазам вся эта негативная почва. За ухом, не позволяющая нашей всесоединенности проявляться. Под носом все эти негативные эмоции в моем сердце. Подбородок из-за каких-то триггеров. Чувство из-за чего-то внешнего. Трапеция может из-за чьих-то плодов, под рукой которые бы упали на меня. Макушка которые попали ко мне. Начало брови, они ощущаются не очень хорошо. Глаза, и я не позволяю себе исцелиться. По глазам я не позволяю свою эмоциональную почву. За ухом свой уровень любви сделать лучше. Под носом и не позволяю своим корням проявляться. Подбородок из-за этих негативных эмоций. Чувствуется весь этот негатив в моем сердце. Трапеция, я признаю его и принимаю. Под рукой, что вот как я заботился о себе. Макушка, вот как я забочусь о себе сейчас. Начало брови, чтобы всесоединенность не проявилась. Глаза, чтобы не получать те же самые плоды. Глазом от какого-то человека. За ухом, потому что он чувствовал себя не очень хорошо. Под носом, потому что его почва была для его корней не очень. Подбородок, я позволяю себе учиться исцелить свою почву. Трапеция и открыться больше любви.
Под рукой я открываюсь большей заботе. Макушкой я открываюсь все больше и больше любви. Начало брови все большей сердечной заботе. Глаза и весь этот страх. По глазам, что какие-то не очень вкусные плоды за ухом полетят в мой адрес снова. Под носом весь этот страх. Подбородок весь этот страх естественный, все соединенности. И чем сильнее мои корни и мое дерево, трапеция, тем заметнее я проявляюсь. Под рукой весь этот страх быть заметнее. Макушка, весь этот страх проявляться все соединенности. Начало брови, кто-то будет давать мне плоды не очень. Глаза говоря о своем состоянии. Глазом говоря о состоянии его почвы. За ухом, давая самое лучшее, что у него есть. Под носом вот, что у него есть. Подбородок, и я позволяю себе учиться видеть, что и он исцеляется. Трапеция, больше исцеления мне. Под рукой больше исцеления всем вокруг. Макушка, больше любви моим корням. Начало брови, больше душевности моим корням. Глаза, на какую любовь я по глазам толкаю людей. За ухом я позволяю людям под носом принимать исцеление. Подбородок, и любить меня, и себя, и окружающих. Учиться все лучше и лучше. Трапеция, может, когда-то в детстве под рукой я был под таким дождем негатива. Макушка, что испугался все соединенности. Начало брови, сейчас я освобождаю себя от этого страха. Глаза, я боялся. Глазом, чтобы о себе позаботиться. За ухом, и с благодарностью за заботу. Под носом я отпускаю страх все соединенности. Подбородок, я позволяю все соединенности быть. Учиться, и если есть рядом кто-то, трапеция, кто в негативном состоянии, под рукой я прошу Вселенную исцелить его. Макушка, точно так же, как она исцеляет меня. Начало брови, я открываюсь исцелению. Я открываюсь сердечности. Под глазом я открываюсь чудесам. За ухом я открываюсь в поддержке. Под носом я открываюсь в безопасности. Подбородок, я открываюсь самым разным хорошим энергиям, часы в которых мои корни растут и растут. Трапеция, больше любви и свободы моим корням. Под рукой больше принятия и признания моим корням. Макушка, больше любви и одобрения моим корням. Начало брови, больше признания и уважения моим корням. Глаза, больше сердечности и радости моим корням. По глазам больше всесоединенности моим корням. За ухом, и это помогает всем, кто со мной связан. Под носом, потому что и их почва делается лучше. Подбородок, от моих плодов. Учиться и от примера того, какое может быть эмоциональное состояние. Трапеция, поэтому я позволяю этому случаться. Под рукой раскрывая свои корни. По большому пальцу, все большему и большему питанию. По указательному, все больше и больше пользе и божественной поддержки. По среднему, все большему и большему исцелению.
по безымянному все большему и большему освобождению. По мизинцу, растворяя любые триггеры. По ребру ладони, зная, что все случается к лучшему. Испытывая от этого бесконечную благодарность и радость. В теле, уме и духе. Положи руки на грудь, сделай несколько глубоких вдохов-выдохов. Как сейчас представляются тебе твои корни в твоем сердце, в эмоциональном уровне от минус 10 до плюс 10, вышла ли ты в плюс 10, по вот тому, как твои корни расходятся, насколько они мощные, на плюс 10 ли они? И напиши об этом в комментариях свое число, как тебе представляются корни, как может быть что-то еще, что у тебя возникает, что происходит в жизни, как твой день, поддержки от ангелов, предыдущий день тоже напиши. И спасибо, увидимся в следующем дне.